Вы словно на подбор, ровно 33. В каждом слове их найдешь, только посмотри. Буквы все от А до Я, наши друзья. Вот какая славная азбука у нас! Здравствуйте, детишки! Начинаем новый урок азбуки малышки. Сегодня мы познакомимся с новой буквой, той самой, которая в азбуке стоит сразу за буквой ее, которую мы выучили на прошлом уроке. Это буква Ж. Вот она какая. Ух ты! К нам прилетели, как жучки, целых две буковки Ж. Заглавная большая и строчная маленькая. Какие они забавные! Скорее знакомьтесь с ними, ребята, а то не могут улететь. Здравствуйте, буковки! Покажите ребятам слова, начинающиеся с вас, то есть с буквы «Ж». Слово «жух» мы уже знаем, а еще... Так, так, видите, ребята, это желудь. В лесу их много, и каждый начинается с буквы «Ж». А еще буковки? Еще покажете нам слова? Интересно, ведь это же жирная желтая жаба. Посмотрите, ребята, сколько слов подряд с буквы Ж. Ха -ха. Она еще и желуди ест. Жирная желтая жаба кушает желуди. Ой, детишки, да разве такое может быть? Мало того, что целых четыре слова с буквы Ж, так еще чтобы желтая жаба желтый ела, просто невероятно. Да, это буквы Ж шутят, нас с вами разыгрывают. Давайте посмеемся. Ну а то, что все эти слова начинаются с буквы Ж, это вполне серьезно. Смотрите, детишки, а вот и жираф. Интересно, что это он делает? Разговаривает? А вот и нет. Жираф жует жвачку. Фи. Хоть и получилось целых три слова с буквы «Ж», но все же лучше, чтобы жираф разговаривал или хотя бы угостил жвачкой буквы «Ж». Вот жадина. Кстати, ребята, слово жадина тоже начинается с буквы Ж. Смотрите, детишки, а жираф оказывается совсем не жадный. Замечательно. А сейчас самое время посмотреть новый мультик об одном моем хорошем приятеле жуке. Он тоже учитель, учит маленьких жучков грамоте. Смотрим. Жук на старом месте и тихонечко жужжит. Для жучков поет он песни. Только им не интересно. Хочется жучкам плясать, бегать, прыгать и летать. Как, ребята, понравился мультик, а букву «Ж» запомнили? Молодцы! Давайте попрощаемся с этой буквой. До свидания, веселые и жужжащие буковки. И вам до свидания, детишки, всего доброго. До встречи на следующем уроке.